Случилось однажды в краях наших мирных несчастье. Смотри, огромный-то какой! Повадилось разорять окраины Мурома чудище невиданное, змей окаянный. Оклемался, сердечная. Морковку будешь? Вижу, что отвар мой помог. А я ведь где-то тебя видел. Ну так давай вспоминай, Петр, змееборец. Никто не верил, а вон как вышло. Полюбил князь Муромский простую дочь древолаза Февронию. Ха! Да что, Петр? Да на тебе женился, а? Принцесса бурундучья. Скорее снег летом выпадет. Подходите, пирожки скончательные. Живодеры, морковку есть надо. Опять старье приволок. Баб своей подари. Я разрешаю вам грабить и убивать. Есть один закон. Кто сильнее, тот и прав. Человек рожден для удовольствий, а их дает богатство. А кто против, сожгу. Но почему я? Ты единственная, кто может князю будущему помочь. Сила ваша в любви и в вере. Ты свет моих глаз, и как пламя от свечи, освещаешь путь ночи, и я иду к тебе. Брось меч, я пощажу ее. А народ сказывает, будто у Идриса Поганого не одна жизнь, а целых три.